Всех приветствую, Калаша Моторс на связи, и сегодняшнее видео посвящено двигателю FB25. Что касается данного мотора, двигатель съездил в компанию, занимающуюся расточкой блоков, шлифовкой ГБЦ и прочими субподрядными работами, и они дали нам ответ, с которым я полностью согласен. Коленчатый вал не подлежит ремонту, при его шлифовке коленчатый вал пойдет трещинами, так как шатунные шейки сильно перегреты, это видно по шатунам, но клиент настаивал на проверке, собственно, ответ он получил, полностью удостоверен. Также обратите внимание на мотор EJ204, мы занимаемся переуплотнением, а FB25 будет заменен на контрактный. Продолжение следует.